Ви знаєте, ви знаєте, отак ми до вас приїхали, дуже довго їхали, так? але от побачили стільки людей на цьому майдані, аж от мої колеги сказали, аж сльози на очі виступили. Бо ви бачите, ці, ці автомобілі, які тут є, тут в кожному сидять люди з Луганська, Сєвєродонецька, Львова, Калуша, Івано-Франківська, Кам'янки Бузької, Одеси, Запоріжжя, Києва. Тобто ми тут зібралися представники ще з 20 областей. І те, що ви дочекалися нас дві з половиною години, це говорить про те, що ми з вами одна родина, одна сім'я. У нас з вами є Україна. Мене, мене звати Ігор Горняк, я приїхав зі Львова. Я, чесно кажучи, хотів би трошки подумати над тим, що, що мені вам сказати. Я хочу запропонувати слово Ігорові Запрудському, представнику Луганська. Доброго дня, доброго вечера. Можно я буду на русском, мне так удобно. Саша, Саша. Мы, мы простые, совершенно простые люди. Мы <служили> приехали сюда к вам заглянуть в глаза, обменяться нашими <служили> мыслями <служили> <служили> <пом artistic> по поводу того, как мы живем. Почему мы на своей земле, на нашей шикарной, красивой, доброй земле не можем почувствовать себя хозяевами? Вот уже 70 и 20, 90 лет мы не поймем, почему мы работаем. У нас красивые женщины, работящие мужчины, а мы живем в злых. Почему у нас нет возможности свободно трудиться и получать достойную зарплату и пенсию? Почему те люди, которые создали нам все эти блага, дети войны, которые отстроили эти заводы и фабрики, сегодня влачать нищенское существование. Мы задавали много раз себе вопрос. Нас постоянно обманывали политики. Как только начиналась какая-то предвыборная кампания или какое-то политическое шоу, постоянно народ дурили, дурили, дурили. Мы пытались понять, ну почему это? Приходят белые, грабят, красные приходят, грабят. И вы знаете, наша конституция, в которой черным по белому написано, что единый джерело влады в Украине ⁇ цее народ, а гилки влады ⁇ наши наймане противники, мы поняли простую вещь. Как может организм жить отдельно от органов? И наоборот, органы отдельно.